Нужны высокопроизводительные кабели, которым можно доверять. Уже более 2 десятилетий мы специализируемся на прецизионных кабельных сборках и жгутах проводов, сертифицированных по стандартам AS9001, AT16949 и CE13485. Наш ассортимент включает LEDs, микрокоаксиальные, FI, водонепроницаемые и литые кабели с использованием премиальных разъемов от Watt. Зайди других производителей, какими бы сложными ни были ваши требования. Мы обеспечим быстрое и надежное решение, которое поможет вашему бизнесу развиваться. Свяжитесь с нами уже сегодня и узнайте, как легко получить именно то, что вам нужно. Нужны высокопроизводительные кабели.